Сегодня расскажу немного про бриз. Вы уже слышали небольшие истории про это удивительное масло. Я его обожаю. Почему? Потому что оно очень быстро убирает все признаки простуды. Вот вы чувствуете, что вот-вот заболеете. У меня, например, это слезятся глаза, чувствую усталость и есть небольшой насморк. Что я делаю? Я просто беру бутылечек бриза и начинаю им дышать. Можно дышать с этого бутылька, можно непосредственно мини брать. Можно делать себе сухую ингаляцию. Это мы капаем несколько количества, одну капельку буквально на ладошку, растираем и глубоко дышим 5-6 глубоких вдохов. Невероятный запах, вы почувствуете, как очень быстро у вас пробивается нос, что все микробы куда-то уходят, и буквально в течение 1-2 часов все симптомы простуды проходят. По крайней мере, это у меня, делюсь своим опытом. Поэтому рекомендую бриз, если вы занимаетесь спортом, вам нужно хорошо, чтобы работало ваше дыхание. Если у вас болит горло, можно растирать непосредственно область груди, само горло и распылять непосредственно в диффузоре, который вы видите сзади меня. Шикарная смесь респираторная, рекомендую.